Так, значит, господа, есть предложение попить чайку в связи с тем, что у меня день ангела завтра, послезавтра. А день рождения уже прошел. Мне исполнилось 80 лет. Все. Значит, месяц назад я отметил столетие со дня рождения мамы, которая умерла 2 года назад. Написал книгу «Мамины песни». Скоро мы ее презентуем где-нибудь вот в нашем с вами обществе. Короче говоря, добрый день еще раз, да? Ну, меня, может быть, кто-то знает, кто-то не знает, Светлана Евдокимовская. Хороший друг Гелия Васильевича. Когда-то тоже пчелами занимались, но муж уже там, на небе. Заметьте, она сказала, друг, а не подруга. И вот я хочу сейчас вас поздравить с окончанием вашего сезона. Медок, слава Богу, удался. Я думаю, вы довольны, да, нынешним годом? Вот, хотя переживали, и поэтому любимейшая песня Гелия Васильевича действительно отпраздновали столетие на ура. Мамы, это было что-то, это были народные игрища в Гальянах, родина мамы Макарова. Дальше, буквально через месяц, 80 лет Гелию Васильевичу, и опять собрали кучу народа, и песни, и классика, а самое главное, народные хороводы, да? Да. Вот. И поэтому я вот эту песню посвящаю всем юбилеям и вашему окончанию вашего медового года. Челочка золотая, что же ты жужжишь? Челочка золотая, что же ты жужжишь? Жаль, жаль, жалко мне, что же ты жужжишь? Жаль, жаль, жалко мне, что же ты жужжишь? Около летаешь, а не летишь. Около летаешь, а прочь не летишь. Жаль, жаль, жалко мне, а ночь летишь. Жаль, жаль, жалко мне, а ночь не летишь. Аля, ты не любишь Левушку мою, Аля, ты не любишь Левушку мою. Жаль, жаль, жалко мне Левушку мою, жаль, жаль, жалко мне Левушку мою. А у моей любви русая коса, а у моей любви какие же глаза, жаль, жаль, жалко мне зеленые глаза, жаль, жаль, жалко мне карие глаза. Лента голубая, ниже пояса, лента голубая, ниже пояса. Жаль, жаль, жалко мне ниже пояса, жаль, жаль, жалко мне ниже пояса. А я к вам прилипну, с ними и умру. Я к вам прилипну, с ними и умру. Жаль, жаль, жалко мне и умру. Жаль, жаль, жалко мне с ними и умру. Врешь, не прилипнешь, брешешь, не помрешь. Врешь, не прилипнешь, брешешь, не помрешь. Жаль, жаль, жалко мне, брешешь, не помрешь. Жаль, жаль, жалко мне, брешешь, не помрешь. Да не помру, Мы всегда, когда Гелия Васильевич... помру, но не скоро. Вот, Бог ну, даст теперь еще, давайте. поживу, как мама. Девочки, готовы? Давайте, вот теперь тост. А я не знаю, только не с меня. Я потребитель меда. Говорю вам сразу, я гурман. Я гурман, настоящий гурман. Меня очень тяжело обмануть с доником. Я сразу чувствую подставу. Я думаю, Александр Леонтьевич, если тост, мне не тот у него доник получается. дают. Вот. Гелия Васильевич, я рад, что в своей жизни сидел такого замечательного человека. Вот сейчас вот сижу и думаю, он волосы красит или они у него просто не седые? У меня друг Мама покрасила. 50 лет отмечали. Сейчас наше поколение, вот Нет, я не красит. как раз 50 лет, я смотрю, Дима, ты, говорю, 30 лет был седой, а сейчас, говорю, чуть нет. Так меня, говорит, жена красит. Поэтому, Гелия Васильевич, ловушки ставит, с суков падает, все равно ставит. Вот нам бы так. Вот, я рад, что в моей жизни есть такой человек, как маячок, чтобы в этом возрасте, чтобы оставался еще тот запал, то желание жить. В прошлый раз, может, мне уже это все бросить, этот общество пчеловодства, я имею в виду. Мне это уже так надоело. Блин, ну грант же какой-то там надо делать. Вперед, чтобы у вас еще мотивация долгое время оставалась. Хочется вам в этом помочь. Честно говоря, я от общественной какой-то деятельности
давно отошел и уже не хочет этим заниматься, но вам помочь хочется. Вот, именно вот в нашем тесном кругу, чтобы он стал, я думаю, это будет лучшим подарком для вас 90-летию, если общество будет живым, если общество будет интересным, и, конечно, в этом ваша огромная заслуга. С днем рождения, с юбилеем, долгих вам лет жизни. Спасибо. Кто не пьет вино, пьет чай. Кружится снег шальной, где моря грозят водой. А почему не пьешь? Что порой За твое здоровье. и света богат, чтобы чей-то очень добрый взгляд, чтобы чей-то добрый взгляд согревал тепло. Вышло счастье, счастье мира большого, а солнце полдня, пусть оно заходит. Вышло счастье, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись другим. Вот, дорогие друзья, вы пока пьете, можно аплодировать, можно нет, вы пейте чай, а я хочу сказать еще одну очень серьезную вещь. Гелий Васильевич терпеть не может, когда о нем поют дифирамбы. Но я считаю, что это будет мотивация, потому что озвучиваю публично. Гелий Я Васильевич. просто вспомнил вещи, которые вот, Валерий Павлович делает обогреватель. Спасибо. С ним можно говорить об этом, на эту тему, да? нам пирожки, пожалуйста. Обогреватели для пчел. Не Весна дотягиваемся. придет, многие могут воспользоваться. Это первое. Анатолий Иванович, значит, Анатолий Михайлович занимается семенами очень серьезно. Он сейчас главный агроном Завьяловского района. Потом обратно. Не, главный агроном был. Я оттуда ушел, я сейчас Удмуртские семена главный агроном. Удмуртские семена главный агроном. То есть, кто желает купить семена и, так сказать, в этом направлении, пожалуйста. Я просто хочу, значит, ну, как бы знакомить, кто чем тут это может помочь друг другу. Да. Это человек от Бога рядом с ним, так что можно обращаться. Да. Вот, а мотивация Всё, вот какая? извините, я вас Гелий прервал. Васильевич будет. Мотивация очень простая. Вот вы знаете, он вот вы правильно сказали, это человек кремень, и дай Бог, чтобы он прожил столько же, сколько мама. Вот мама до последней минуты была в хорошем здравии и в хорошей памяти. Вот что меня просто вот покоряет, хорошей памяти. Человек четко знал, чего он хочет в этой жизни. Вот. И Гелий Васильевич очень серьезное благородное дело начал. Вот помимо того, что пчелы, а у него эти пчелы практически в разных уголках Удмуртии, есть сравнивать мед северный, мед там центральный, мед удмуртский, как мы обычно, да, южный, да, как мы обычно, ведь с севера на юг Удмуртии постоит. Вот в этом уникальность нашего меда. И я хочу сказать, что вот там, где у него мушбер, стоит тоже пчелы, стоят знаменитый мушберский мед. Мед потрясающий, говорю вам сразу. Он просто бьет, Да, на тот вот конец. бьет травами, понимаете? Вообще разнотравье. туда, вон туда Вот. далеко. И Смольники, Старообрядческая деревня, я не ем. Гелий Васильевич купил старый дом. И сейчас идет очень серьезнейшая работа, вот уже 2 года она идет. Она идет на уровне района везде, потому что тяжело до людей донести. Денег не дают, ничего не дают, все на полном энтузиазме. Но при всем при этом, вот там старообрядческая деревня Смольники, исконно старообрядческая. Вот таких деревень просто по есть пальцам можно старообрядчик? посчитать в России, Ну, да? хотя бы родители Деревню были надо старообрядцы. спасти. И вот Нету? там планируется открыть музей-усадьбу Светлана и Олеговна, помочь это стать преждевременно, на вдруг не ноги этой получится. деревни. Не стать, а спастись. Изурочите. Светлана Нет, Олеговна. это Дебелский Всё будет район. Светлана Олеговна, Да. я про маму скажу лучше. Давайте, про маму, давайте. Значит, я хочу поделиться опытом. Может быть, у кого-то есть старые родители. Вот,
как с ними нужно общаться, со старыми родителями. Если их оставлять в одиночестве, как многие, уедут, потом приедут на неделю, что-нибудь купят, и опять уехали. Это плохо. Они находятся без общения, и у них память угасает. Они становятся беспамятными. Нужно с ними работать. Мы с мамой работали каждый день. Значит, например, так. Значит, вот бумага, значит, ручка. Мам, говорю, вспомни песню, байку, частушку. Все. Прихожу с работы, лист чистый. Ну что, ничего не вспомнила? О чем ты думала, сидела? О чем? Ну, ей 97 лет. Но я строго с ней. О смерти поди, не смей, это дело Божье. О смерти нельзя. Бойко тебе сегодня расстроится, как ребенок. Следующий день смотрю, 2 частушки. Помню. Так, сегодня. Да, так там двойка. Ладно, я говорю, 4 тебе. Как 4? Я же 2. Так я говорю, это стой вместе. То я ликвидировал, 4 тебе. Ладно, прихожу, лежит. Сестра говорит, у нее голова, говорит, она не может поднять голову. Я говорю, мам, вставай, солнышко, поди опять про смерть думаешь. Лежит, ну не может, вот человек, голова болит. Потом смотрю, что-то шепчет. Я так прислонился, что-то шепчет. Она частушку вспомнила. Ой, Кузькина мать собиралась помирать. Помереть не померла, только время провела. Так тихонько встала, так, ну, села, зашаталась и улыбнулась. Ну вот, общение с ними нужно, общение, только общение, каждый день. И все время тормоши. Забыла, слово забыла, да как это так? Полчаса думает, час думает, вспомнит, радость у него, слово вспомнит. Вот так. За вашу маму? Ну, давай. Хорошо, спасибо. Давайте за маму. А вообще за родителей. Да, за родителей. А вот вы знаете, когда за родителей вот мы поднимаем рюмочки, Да, я Царство ведущая Небесное. профессиональная, я всегда пою песню «Я приеду к тебе, моя мама». Вот я хочу сейчас вам эту песню подарить, потому что вот у меня уже мама, понятно, что могилка, но я просто летаю на крыльях, когда приезжаю к маме на могилу, она далеко у меня похоронена. И для меня это большое просто действие, когда я прихожу к ней. И поэтому я всегда говорю, вот раз у нас дети заняты все, да, гора к Магомету, хлеб не идет, да, к Магомету, гора пусть идет, да, вот, и поэтому вы убирайте обиду прочь. Наоборот. А, наоборот. Если гора не идет к Магомету, Ага. то Магомед идет к горе, Всё потому понятно. что святые не тщеславны. Спасибо, День Васильевич, я это делаю так, как вы говорите. И вот я сейчас подарю тоже любимейшую песню Геля Васильевича. Я знаю, что он ее безумно любит, он мне всегда заказывает. «Я приеду к тебе, моя мама». Эту песню я посвящаю вам, дорогие дамы. Вы такие молодцы, вы такие умнички. Вот. Дай вам Бог молодости как можно дольше. И пусть вот когда дети к вам приезжают на пасеку, они так говорят, я приехала к тебе, моя мама. Ну что ж, песню дарю вашей маме. А вы пойте, пейте Спасибо. и Спасибо, вспоминайте Сергей. своих мам. А кто жив, просто счастье. За рекой непогода, за рекою туманы, за туманом колонны, где-то солнце встает, только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного своих дедушек ждет, только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного своих дедушек ждет. Я приеду, моя мама, поцелую на щеки твои. Пусть
все помни, мама не забывает на твой день рождения. Я приеду к тебе, моя мама, поцелуем пусть проносят заводы упрямо. Только ты, моя мама, живи. Будут вечно проблемы, будут вечно заботы, будут вечно праздники и пустые слова. Только мама не вечна, ты пойми это сразу, ты пойми это раньше, пока мама жива. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои. А, мне что ли? Спасибо. Пусть проносятся годы. Я тебе листок сейчас дам. Листок я тебе дам сейчас. Свою фамилию, ладно? И телефон. И тон мы на вашей телефон де груди, ясно? Как он тебе дом? Я немного поправлю свое выступление маме. Я слишком как-то сказал не очень. Я много ей причинял неприятностей тоже. Она, ну, в 97, уже 97 с половиной, она все сама делала, ходила, к посту приготовились. Она ждала меня, один раз я приехал часов 12, в час ночи. И вот открываю, она сидит без света на стуле около двери. Вот так вот. Вот так вот. Всего. Ждет, соберется. Да. Всегда. Так. Вот вы знаете, вообще, мне знаете, что понравилось? Вот я видела эту книгу, которую Гелий Васильевич уже сделал, вот ее. Она пока вот в таком красивом единственном варианте, пока еще, но очень шикарная книга. Вы знаете, чем она шикарная? Я вам скажу. Она всеядная. То есть вот Клавдия... Кузенко. А? Кузенко. Вот вы знаете, ваша мама, да? Она была современная женщина. Она могла одинаково петь старинные песни и современные. Я почему вам скажу? Потому что Гелий Васильевич, я называю его квартиру салон Анны Шерер. Но только не салон Анны Шерер, а салон Гелия Васильевича, потому что там собираются Нет, лучше, и чтобы Анна пантеисты, была. и романисты, романсы, да? Да. И вот вы знаете, мама всегда была в нашей компании. Она с одинаковым наслаждением слушала романсы, да? Да. С одинаковым наслаждением слушала современные такие бардовские песни, ну, с гитары там и так далее, да? Но как затянет старинные, тут уже держись. Вот, то есть, понимаете, это был кладезь, это настоящий кладезь. И вот эта книга очень уникальная. Дай Бог, что она потом вот во множественном экземпляре и попадет на ваши полочки. Потому что вы откроете, и вы увидите, что там есть такие песни, которые вот сейчас я из этой книжки возьму, и мы с вами споем. Да. Ну, понятно. Ой, мороз, мороз, не морозь меня, не морозь меня, моего коня, белогривого, у меня жена, ой, счастливая.
пела тонким голосом, после того, как у нее щитовидку вырезали, она совсем тоненько поет. Она Толкунову любила, а про Зыкину говорила, больно толсто поет. Вторым голосом пела. Мамины песни, да, я потом ее принесу, когда размножу. Она сейчас сигнальный экземпляр только. Толсто больно поет Зыкина. Так, Вторым голосом пела. я сейчас еще хочу одну песню, которую очень любила мама. И я с ней эту песню пела. Скажем так, лет, Так. наверное, 7 назад пела эту песню. Когда была одной из первых раз в гостях у Гелия Васильевича. Вот. А потом, вспоминаю, Гелий Васильевич привез маму на площадь. Помните, мы на площади ярмарку проводили? Жара! Было Гелий Васильевич, жара! А, да, было. И мы маму привезли с Макарова, так ее в тенечек посадили, чтобы ей голову напекло. Не поверите, 40 минут вот пел хор и так далее, да? И мама сидела и все песни вот с нами подпевала. Я вообще была поражена. Я только все переживала, только чтобы вот это, ну, солнце и солнечный удар не был где-то. Вот, я подскакиваю, все хорошо, все нормально. Итак, песня. Зимняя песня, красивейшая песня. И я знаю, что вы ее поете, и нравится эта песня. Белым снегом. Помогаем? Поем? Так что мужчины тоже нам помогайте. Наша женская песня. Белым снегом, белым снегом, ночь метельная застежка замело, я с тобой рядышком прошла. А, вот она. Я с тобой рядышком прошла. Вспомни, милый, наши встречи. Молодой, что ты не говори. Почему же не минули те свидания наши позабыли? Почему же не минули те свидания наши позабыли? И оптимистично, и я страдала, я ждала тебя, только снежка пропадала, след знакомый затерялся вдалеке. Только Стёшка пропадала, след знакомый затерялся вдалеке. Верила, верила или перерыв? Перерыв? Или верила? Нет, сейчас пусть скажет Регина. Регине слово. Теперь я даю слово нашим девушкам, пожалуйста. Регина Степановна. Это Воткинск тоже. Я, конечно, красиво говорить не умею, но Батюшки мои, самая красивая женщина. А вы не знали. Вы приехали вещички искать. Как я вас не знал. я вас знаю, и сейчас со своей встречи были. Вы представляете, она меня знает. Медленный танец. Потому что я печатаюсь, лекции читаю и тому подобное. понятно. Вся меня пресса Воткинска знает. Вот да. вам. Она, да, говорит, И да, женщины да. знают.
Конечно. А вы это не знали, что вам женщина? Давай, давай. Я хочу сказать с самого начала, как судьба меня свела с Гелием Васильевичем. Это была, конечно, случайность, но говорят, что случайностей не бывает. Приглашают меня на международную конференцию, это в 2004 году, да? Да. Приглашали главного зоотехника управления, она мне звонит, говорит, я в пчелах не разбираюсь, а ты пчел держишь, у вас на пасеке, на совхозной пасеке пчелы есть. Да. Ну, я поехала. Когда регистрация шла, там такие все ученые, все умные, А представительные. как ты определил, что не ученые? Лысые все, лысые, понятно. Ну, как разговаривают. А я простая деревенская колхозница. Ну, начали знакомиться, это было очень интересно. Что я думаю о себе скажу, там все умные, а я не умею умничать. Вот так и познакомились. Мне очень понравилось. Да. Ты колхозница, тебя любить нельзя. Да, да. И один вечер был такой, что повели нас в баню. Что вам там было? В сауне сидим, я мед обычно беру в сауну и мажу. Еле Васильевич сидит рядом. Он говорит, а вы что, болеете? Я говорю, да нет. Думаю, как это, он профессор и не знает, что надо медом мазаться. Почему он посчитал, что только больные мажутся? Вот теперь, наверное, знает. Вот такое у нас знакомство было. Конечно, были очень интересные вечера, такие мероприятия, и медовый спас, конференции. Мне очень нравилось. И у меня вообще такая духотворенность появилась. Участвовала на этих, на ярмарках, нравилось. И через это попали мы на передачу «Малысь кудысь» Анна Федотова вела. Я один раз, в общем, как раз медовый спас. Я на своем языке с сестрой ходим, разговаривала, она меня хватит. Подождите, я буду это интервью брать. Потом она приехала к нам и, в общем, и пчеловодов собрала. В общем, интересно было. Милитина Евгеньевна, конечно, тут хорошо сделала, организовала. Вот такие дела. И хотелось бы, конечно, Гелий Васильевич, чтобы вы всегда остались таким смелым, простым, надежным, чтобы здоровье не подводило вас никогда, и чтобы эти мероприятия продолжались. Очень было интересно. А сейчас, ну как-то я задавала ему вопрос, ну это ведь надо очень хлопотно, и слеза надо какие-то. Я вот альбом оформила, и то у меня ушло времени до 3 часов ночи. Ой, как молодцы. На автобус опоздала, пришлось на попутных. Вот вспомните, здесь многие пчеловоды, некоторых уже это, я и не помню, как зовут, но посмотрите. Уважаемый Гелий Васильевич, сердечно поздравляю с днем рождения. Пусть будет ярким день любой, наполненным особым смыслом, заботой, счастьем, теплотой и множеством приятных мыслей. Побольше рядом тех людей, с кем можно радостью делиться. Пусть все, что важно, поскорее произойдет, осуществится. Пусть новые идеи вдохновят и принесут душевную отраду. Пусть близкие, родные и друзья свои заботы чутко окружают. И, покидая дальние края, в дом птица счастья снова прилетает. Регина. Ориентация. Открытку-то отдать, а в пакет свой. Сколько времени уже прошло с тех пор, Много. когда медом мазались? А еще у тебя есть две? Обмыть надо. Давайте, Вы наливайте. знаете, вы мне дайте ваши координаты.
Да, значит, не расхватывай. Так у нас еще есть тут. Он тоже из Гавриловки. Просто встреча, да. Случайных встреч не бывает. Я забыл, когда она меня назвала. Да, вы знаете, давайте, знаете, какой песню споем? Мы же все с вами деревенские, поэтому, потому что в деревнях же стоим, да? И поэтому деревня моя, прямо посвящаю всем вам. А верила, нет, не надо. Делаем, Георгий Васильевич, делаем. Деревня моя, деревянная, дай-яй-яй, стою над тобою, и крыши сухой, ты в лёгком поточке, и устал вода, родная моя, Иринка колхозница, смущенной улыбкой меня обожгла, и мое сердце обрежет колхозница, а я вдруг не вижу, тебя не видела. Тебе мое сердце обречено броситься, а я смею, ты тебя называю, а имя отчество, святая как деревня моя. Тебя называю, а имя отчество, святая как деревня моя. А еще подготовите минуточку внимания. Юрий Васильевич, Называется продолжение стихи. маленький подарочек вам. Вот, помните, в чем песня про Винни-Пуха, песня для пчеловодов созданная. Лучший подарочек, конечно же, мед на желтый поймет. Еще есть одна песня, я этот горшок пустой. Пустой, он никуда не денется. Вот. И поэтому он больше ценится. Вот, я немного строить понял, что ты... Это вилочка. Да вот она совершенно необычная. Вот, да, это... И так можно. Да, это станок для распечатки сотов. Это обычная вилка, но она необычная. Для пчеловодов интересно. Вот она вот так вот скрывает. То есть идем по соту, и она срезает за один проход, срезает всю рамку. Ну, то есть вот эту ширину. Вот срезает А очень там классно. есть неровности, там вот так и так можно. Там и неровности. Да. Спасибо тебе. Да. Спасибо. Кстати, не знаю, как сейчас распечатывать соты, но я перешел вот на эти вилки. Только вилки. Не надо этих ножей, там паровых, электрических, еще титановые есть у меня. Не надо, все, вот так решаешь. Очень удобно вилочка. А я не знаю, это за подарок. Я из Беларуси выписывал. Да. Он еще
Да, ну что, верила? Песня. Верила, как раз под пустой горшочек. Верила, верила. Поют все. Он состоит а девчонку не признается. Но никому не поверю, что разживет меня. Красная роза станет, белая роза любовь, желтая роза измена, вся пожелтела но никому не поверю, что разлюбит меня. Красную розу срываю, желтую розу, нет, белую розу даю, желтую розу измену я как на ране ночью. Но никому не поверю, что разлюбит меня. Ой, стучится далеко, ты мне помашешь рукой. Сколько я девушек видел, но не встречал я такой. Но никому не поверю, что разлюбит меня. Всех! Я хочу сказать, Евгений Васильевич, я поздравляю вас с вашим Днем Ангела, да? Пусть всегда у вас будет счастье, вечная молодость, любовь в сердце, чтобы вы всегда радовались каждому дню и чтобы все мечты ваши сбывались. А подарить я вам хочу кедровый орех. Это вообще как раз там... Реклама. Подарок реклама. Пусть ваша молодость будет нескончаемой. И эта дама уже реклама. А еще-то, я почитаю, я же работала за главбухом в этом, у реконструкции строительства ферм, как я пришла в сельское хозяйство. И мы ездили там по колхозам, и все председатели колхозов, которые коровы там были, они все на джипах, понимаете? Я желаю, чтобы и у вас был джип, и у всех пчеловодов был джип. Бизнес рентабельный, если джипы, да? Это как кони. Я расскажу, как я езжу. Во-первых, никакой машины мне не надо. Значит, я выхожу в Макарове на трактор, уже стоят одна или две машины, чтобы меня посадить. В городе то же самое. Да, один раз я добрался, вот я в институте работаю, и РАИ надо ловить. Жена звонит, трое сидит на яблоне. Я беру такси, и через час 25 я уже в Макарово. От этого. Это будет километров 60. Русь ждет. А он час ждал. Час ждал. Значит, смотрите, выхожу, 52-я «Газель». Впереди 106 там идет. Я говорю, поскорее, я пересел. Пересел. В Завьялове таксист стоит. Я говорю, ты куда? Да я вот в Чайковский тут поздел. Хорошо, говорю, давай, до Докшинского поворота. Я говорю, слушай, ну, что ты любишь?
Юрьевич, да. Давай, говорит, свернем Макарова. Все, и все. Час 15 я добираюсь. Рой сидит. Так я снял 2 роя. 3-й раз не получилось. Жена позвонила, я иду, все нормально. И в коридоре меня минут на 20 один коллега задержал. И рой слетел. Я посчитал, значит, я плачу 1000 рублей. 800. Чтобы туда приехать, рой снять. Обратно я уже не на такси. Все. Я думаю, 1000 рублей за рой, снятый где-то в июне, да, это нормально. Он даст мне больше. Даже если я его вытряхну потом и возьму только мед, я и то флягу меда возьму. Это гарантированно. Да, вот поэтому я решил, я езжу на такси. Браво. У меня нет, машина есть, чтобы до елок-то надо ездить туда. Поэтому там у меня Нива есть все-таки. Вот так. Вот Георгий Васильевич, Джип. я Да, вот джип. вам скажу так, вот Георгий Васильевич, он такой, я правда говорю, он вот такой. У него время деньги, но при всем при этом, это настолько щедрый человек, он никогда не будет крохобориться. Вот я говорю всегда, настоящий профессор, не крохобориться. Деньги возвращаются, если их не Да, жалеют. потому что всегда строится все. Возвращаются они. И вот вы знаете, у него действительно каждый миг это на вес золота. Я предлагаю, давайте споем нашу... Товарищи, минуточку, Да, минуточку. Да, все-таки мне 82 года. Браво. Я самый старый пчеловод, что характерно, я летчик. Да. И теперь что? Значит, вам скажу. Вот раи. Я пошел у нас возле пасеки, ну, в лес, там и чудесно, и я пошел за рыжиками. И вот хожу, рыжики собираю, и вдруг натыкаюсь. Там был пенек 2 метра высотой почему-то, ну, гроза свалила и тому подобное. И там поместился рой. И вот медведь, у нас Такельчина, мадам, значит, англичане купили лес и повально валят. И там все зверье с этого леса ушло. И один медведь почему-то полюбил нашу пасеку. Совершенно верно. У меня, вы знаете, даже опубликована статья, значит, как любит медведь мед. Вот я гарантирую, вы не знаете, но его природа одарила противоядие, товарищ профессор. Вот. Вы извините, вы кашлянули, я, наверное, вас увеличил. Так, и вот я... Садись, Обожди. Значит, теперь что, значит, и я когда увидел, там разворачиваемый этот пенек, вы знаете, по мне побежали мурашки холодные. Я побежал на пасеку, схватил, значит, фотоаппарат и давай фотографировать, где пенек, и расстояние 4 метра. Как он долбал и бросал, понимаете, вот это все сзади себя. Это был шок. Вот такой эпизод у меня в пчеловодстве. Вот ложу руку на сердце, чистая правда. Так, Есть! дорогие друзья, Вы знаете, еще закончу. Оказывается, у нас в Удмуртии единственная команда по обстрелу медведев находится в Ижевске. И, значит, жители, в том числе мы подписались, сообщили, они приехали, обстреляли эту место. вот я сейчас, дорогие друзья, предлагаю сделать такой небольшой популярный финал. Петь можно очень много, я всегда всем говорю, вот я всегда всем говорю.